Всем привет! Сейчас мы находимся в санузле проекта кораблестроителей. Это маленькое помещение является у нас отдельным санузлом. Это помещение мы вычленили из того объема ванной комнаты, которое было. То есть пожелание клиентов было сделать 2 санузла, мы, собственно, этого и добились. Здесь у нас есть техническое хранение, инсталляция, и душ, мини-рукомойник. В общем-то, все, что должно быть в маленьком туалете. С основной ванной комнатой у нас дублируется плитка, тем самым задается небольшая перекличка. Ну и самое главное, конечно, это все-таки стилистическая перекличка, геометричное такое пространство, цвета, плюс какие-то элементы в виде круглых зеркал. Все это тоже имеет общий стиль, общую идею и объединяет все. Но здесь комната получилась чуть более мужская.